Ремонт стиральных машин, электроводонагревателей, Донецк, Макеевка, телефон 071 334 7171. Имеются все необходимые запчасти для ремонта стиральных машин, тены, смазки, щетки. Также имеются все необходимые запчасти для ремонта и замены модулей, пайка микросхем. Также произвожу замену подшипников, произвожу ремонт электроводонагревателей, микроволновых печей. Донецк, Макеевка, номер телефона 071 334 7171. Ежедневно, без выходных, с 9 до 7. Звоните, спрашивайте.